где-то порядка 25 килограмм этих батареек. Ну, у нас это уже как бы акция, уже второй раз они проводили не каждый год, потому что вначале один лидер. Но там было проще, почему, почему попросила забрать. На самом деле транспортировка это достаточно серьезно. И вести эти 25 килограмм, понятно, это же не я, это машина или это дети. То же самый эпицентр, извините, от нас это тоже далеко ехать. Первый раз это было, просто было у нас проще. Мы сразу ехали батарейки, батарейки во Львов. Потому что мама одного из комитета школы, она возглавляет один из благотворительных фондов, в котором вопросы интересуют как раз экология. Ее сейчас ребенок учится в Канаде как раз Он Будет все эти вопросы изучать. Вот тогда это была первая раз. Она очень хорошо прошла, потому что помимо вот этих мальчик, маленьких оказывается, этим вещи какие-то что же из-за детей понимаешь. Кроме батареек, вот этих вот, которые мы привыкли, в пультах, оказывается, еще блоки питания телефона, старых телефонов они достаточно тяжелые, и когда вот такая ситуация была, у нас, значит, даже мальчик один, папа подрабатывал, торговал батарейками, вот эти вот батарейки, которые уже старые, то есть они уже как бы там какие-то, он есть. вообще один принес, первый раз он вообще принес нам порядка 10, 10 килограмм сразу, и, оказывается, блоков питания очень много, там и тоже есть батарейки, ну, сейчас вот дети тоже объявили, но единственное, что недостаток какой, вот сразу вам сразу предупреждаю, если вы объявляете, то есть очень... Тяжело, чтобы это было так. Если вы сказали, что вот, конкретно до такого числа, потому что вы понимаете, договориться, чтобы их вывести, отвезти и все остальное, но вот уже мы вывезли, нам а, помогли, вывезли эти, забрали эти батарейки, это была ящик и еще целую куленку. Но хочу сказать, что у меня еще есть коробочка, в которой продолжают периодически, потому что кто-то проснулся, кто-то понял, кто-то услышал и так далее. Но это опять же была детская инициатива. Сложность однозначно есть, потому что ученический совет перелопал все ближайшие сайты, где э, можно э, узнать, куда это можно отвести. И они нашли где-то здесь наображена одна заправка, где стоит на какой-то заправке есть вот это... О. Да, э, какая-то одна, и они уже соображали, как ее туда отвезти, но это достаточно сложно несколько пересадок. Я хочу сказать, нам опять же, э, почему... Почему-то батарейки хорошо пошли, потому что у нас нам предложили и провели лекцию у нас э, коммунальное хозяйство. Киев, э, Киев -коммунсерв. Да. Они провели две лекции. Достаточно. Если будут просто предлагать, не отказывайтесь. Два урока они провели. Уроки для начальной школы, то есть они могут выйти на несколько уроков, и для средней школы. То есть достаточно вот этот тоже хороший такой интересный материал. Форма выбрана для малышей это была одна форма, для взрослых это была другая форма. там тоже был вопрос как бы батарейки. это получилось на И потом, когда была инициатива детей, она э, поэтому пошла. и вот они нам как раз помогли выйти на господина Вячеслава, который нам помог с этими батарейками потом справиться, потому что на самом